Поймать не можешь. Все. Руся исполняет сессион. Вступление долго. Обстановку квартирную снимать тоже. Ветер, как ветер, несет нас опять по новому кругу. В чартерных рейсах стаи людей направляется к югу. Мы ведь тоже хотели на солнце взлететь прямо так. Из нашей постели я держал твою руку, когда ты мне сказала, что это еще один фильм про разлуку. И я кричу: остановите съемку, это кино я уже смотрел. Эй, режиссер, заканчивай съемку, а он смеется в объектив как прицел. Еще один фильм про разлуку. Последние титры. Ты уехала к морю, а я в холодные горы. Обнялись на прощание и стукнули сумки на фоне молчания. Нам так жалко свободы, мы с тобою одной и не той же породы. Да, мы слишком похожи, значит выберут нас на роли совершенно случайных прохожих. И я кричу: остановите съемку, это кино я уже смотрел. Эй, режиссер, заканчивай